И если уставший приходишь с работы, и если все в мире вдруг стало унылым, просто подумай, что ты для кого-то лучше печенья и косточки милой, что кто-то тихо сопя у порога, глаз не смыкая, тебя ожидает. Если тяжелая вышла дорога, вспомни, как хвостиком кто-то виляет. И если захочется просто поплакать, вспомни, что лучшая в мире жилетка есть у тебя. Этот кто-то — собака. Дог, стаффордшир, доберман или вредка. И пекинес, и овчарка, и пудель, такс, ротвейлер и просто дворняжка. Все безгранично людей они любят. Помни об этом, когда очень тяжко.